Онлайн-урок в прямом эфире. Ответы Вадима Старова на вопросы, что такое система Кадочникова, система спецназ, система космос и что такое бесконтактный бой. Мы с вами сделаем урок практической медитации, методов аутогенной тренировки, самогипноз и в дальнейшем ответы на вопрос, что же такое система Кадочникова, система спецназ, что такое система космос, чем они отличаются, какие достоинства, какие недостатки. Давайте настроимся. Бесконечно долго можно смотреть на огонь, воду, когда кто-то работает, создает хорошее настроение. Наш с вами разговор пойдет про создание зоны комфорта и зоны безопасности. Что в этом мире человек хочет? Ну, в первую очередь, здоровье, материальное благосостояние, тепло домашнего очага, семейные отношения. И как только это все у вас появляется, всегда находятся люди, которые захотят отнять. Поэтому наша с вами речь пойдет о комплексной системе зона комфорта и зона безопасности. Первое. Все в этой жизни начинается с зоны комфорта. Сейчас у нас конец сентября, и вот начинается уже дождливая погода. И вот как хорошо в осеннее время, когда на улице слякоть, холодно, разжечь дома камин, а в дальнейшем, может быть, представить, почувствовать тепло домашнего очага и согреться. Практики концентрации, любой бизнес, как в дальнейшем магия, магия денег, магия отношений, магия здоровья. От слова «могу я» начинается с практики концентрации. Но перед этим нам нужно войти с вами в особое нулевое состояние сознания. Или же остановить внутренний диалог. Говорилку ума, хаос мыслей. И вот когда мы с вами переключаем внимание с умственного напряжения, психоэмоционального стресса и переходим на физическое расслабление, автоматически, когда кто-то смотрит на огонь, бесконечно долго находясь возле костра, возле камина, кто-то смотрит на воду, кто-то, может быть, занимается танцами, кто-то бегает, кто-то прыгает, а кто-то танцует. Что такое танец? Это непрерывное движение. То мы с вами входим в так называемые измененные трансовые состояния сознания. Но речь идет об управлении, осознанном управлении, осознанном вхождении. За всю историю человечества, начиная с древнего мира, лучше расслабление, чем как употребление вина, никотина, других препаратов человечество не придумало. Так вот, наш с вами урок будет посвящен практикам концентрированной релаксации. Попробуем сконцентрировать наше с вами внимание, наше с вами сознание, поместить его в пламя огня. Методы визуализации, работа с образами. И вот если первая начальная ступень – это методы концентрированной релаксации, войти в состояние расслабления тела и спокойствия ума, а также вызвать себе тепло, прохладу в дальнейшем лба, спокойные ритмы, гармоничные, работа сердца, управлять своим пульсом, управлять своим давлением артериальным и в дальнейшем управлять своими мыслями и эмоциями. Но на более высших ступенях мы сможем с вами визуализировать. Например, в холодное время представить, что мы с вами находимся сейчас у камина. Медитация огонь. Почувствуем тепло, которое идет от огня. Разотрем ладонь, почувствуем тепло в руках, представим красно-огненный шар и поместим это тепло на низ живота. На выдохе закрываем глаза.
Внимание куда-то туда поместить в огонь и нарисовать цифру 1. Что такое система Кадочникова, что такое система спецназ, что такое система Космос, чем они отличаются, достоинства и недостатки. Кадочников Алексей Алексеевич, я с ним был долгое время в близких отношениях, мы были партнеры, мы были соратники, но помимо этого нас связывало также совместный отдых, путешествия. Я останавливался у него дома в Краснодаре, он ко мне в Тверь приезжал и многое-многое другое. Так вот, первоначально то, что сегодня люди называют система Сказочникова, это когда-то была русская боевая система спецназ, разработанная в недрах спецслужб, и это больше советский стиль, а не русский стиль. То есть система, созданная для НКВД, это основатель ее дедушка Виктор Афанасьевич Спиридонов и Нил Ознобишин, а также инструктора армии, которые создали рукопашный штыковой бой и ножевой бой, а также метание гранаты и стрельбы для войсковой разведки. И вот Кадочников прошел спецподготовку в период с 1955 по 1958 год. Уникальная боевая система, не имеющая аналогов в мире. Его инструктора, их было порядка 17 человек в различных областях. Рукопашный бой, это имел отношение Кадочников. Если начался рукопашный бой, значит вы провалили операцию. Так вот, там была комплексная подготовка, которая включала в себя и методы выживания, и радиодело, и минирование, и подготовка боевой пловца, и экстремальное вождение машин, и топография, и лоция рек, и многое-многое другое. То есть это система выживания. Что такое выживание? Выживание – это способность организма преодолевать экстремальные ситуации. Максимальные допустимые пределы нагрузки на третьем курсе военного училища у нас был по выживанию. Марш-бросок зимой 50 километров. И Прибалтика, температура 15 градусов мороза, но влажность почти 90 градусов. Мы в ночь выдвинулись и на исходные рубежи начали копать окопы, траншеи. Опять же, кто-то шел где-то в воду проваливался, намокли, да, значит, нужно в снегу обваляться. Вот эта влага ушла. И потом жгли костры. И офицеры смотрели, чтобы никто не заснул. Потому что если человек заснет на морозе, он может не проснуться. Сейчас молодые люди, температура 2-3 градуса, они замерзли. А вы представьте 15 градусов мороза, и вы возле этого огня сидите, а шинель, ну это не шуба, сапоги не кирзовые, ну яловые. Было так холодно, мерзнут или ноги, или мерзнет спина. Кто-то спиною к костру и просыпался от того, шинель горит, а у кого-то сапоги горели. Но что интересно, мы после этого еще воевали. У нас была тактика, специальная подготовка. Так вот, методы выживания на сегодняшний момент они представлены комплексно. Выживание как в зоне вооруженных конфликтов, пришла война в наш дом, то уходить, что брать с собой, как выживать. И вот если первая начальная ступень – это методы концентрированной релаксации, войти в состояние расслабления тела и спокойствия ума, а также вызвать себе тепло, прохладу в дальнейшем лба, спокойные ритмы, гармоничные работы сердца, управлять своим пульсом, управлять своим давлением артериальным, и в дальнейшем управлять своими мыслями и эмоциями. Но на более высших ступенях мы сможем с вами визуализировать. Например, в холодное время представить, что мы с вами находимся сейчас у камина. Как согреться в экстремальной стрессовой ситуации? Экстремальная ситуация – это перегрузка организма, его функциональных всех возможностей, работа на пределе. Наоборот, как когда идет обезвоживание в жаркой пустыне, как включить систему охлаждения. Алексей Кадочников прошел уникальную систему, но, закончив политехнический институт, был преподавателем на кафедре механики. В дальнейшем для гражданских он из этой системы убрал боевой аспект. А рукопашный бой – это нападение и защита. Он оставил только защитные действия на основе математического анализа физики и механики. Это очень сложный контент, айкидо на основе сопромата. Если сдал сопромат, можно жениться или выходить замуж. Это самая сложная дисциплина. Поэтому, в отличие от системы спецназ, как таковой нету. Мы просто вернулись в дальнейшем, когда пошли своим путем, в боевую систему, которая была разработана на основе боевого самбо и рукопашного боя. Но эта система не для всех. Это система экстремальная.
Это метод очень жесткого экстремального обучения на основе боли и на основе простых алгоритмов боевых рефлексов. Но в дальнейшем я понял, что в системе чего мне не хватало у Кадочникова. В ней не было оздоровительного аспекта. Там не было дыхания. Любые боевые системы, они разрушают. И век спортсмена, и век военного, он короткий. Кого берут спецподразделения? Людей, как правило, до 25 лет. И век спортсмена до 25 лет. А что же делать потом, после 25-30 лет? Когда человек входит в осознанное состояние старости, остается, что наше тело с вами смертно, а душа бессмертна. Я создал универсальную площадку преподавателей в начале нулевых годов на базе центра в городе Твери, который мы открыли. Учредители центра были как областная и городская администрация, силовые структуры, представители, преподаватели с других областей. Алексей Кадочников, Борис Кудряшов, полковник, долгое время работал в военных учебных центрах по выживанию, как военно-воздушных сил, как работал с космонавтами, психологической службы вооруженных сил ВВС, полковник Крахмалев, разрабатывали курсы для летчиков дальних полетов, как раз методы самогипноза. Рассматривали вопросы боевой медицины, основы правильного питания, дыхания. Это все представлено мною как комплексная образовательная система методов оздоровления и саморазвития. И закрытый раздел, который был в системе, это бесконтактный бой. Но бесконтактный бой – это психологическое воздействие. Но нужно понимать, что сама система комплексная. Если мы только надеемся на одну физическую силу, у нас не получится. И если мы будем надеяться на один бесконтактный бой, как говорят, на Бога надейся, а сам не плашай. И гораздо легче человеку дать палкой по башке. Битье определяет сознание. Но все равно на более высших уровнях руководители и управленцы, они пытаются решать вопросы не физическим путем, а воздействие на сознание человека, а тем более бесконтактного управления. Они предназначены для руководителей, для топ-менеджеров, для директоров. И система изначально создавалась для элит. На сегодняшний момент система адаптирована. Армейское направление, полицейское направление, для телохранителей, направление для гражданских. 3 уровня или же 3 пути. Путь оздоровления, кто-то идет, занимается оздоровительным направлением. Боевой путь и магический путь, объединяющие лучшие достижения науки, техники и древние эзотерические учения. В каком-то моменте эти пути пересекаются, как дорога в гору. Мы можем пойти одним путем, по системе спецназа, экстремальный быстрый путь, мы можем сорваться. Но мы можем перейти на другой путь. Он более долгий путь. Вернее, важна не сама цель, а сам путь просто движения. Медленно, от ступени к ступени, на основе спокойствия, расслабления и самое главное постоянство. Самый главный враг — это лень. На первом уровне наша задача победить внутреннего врага — это страх. Победить отрицательные психоэмоциональные состояния, привычки. Научившись управлять самим собой, мы переходим на уровень управления другими людьми и, возможно, управления событиями. Этом эфир будет заканчиваться. Но сейчас вы сами самостоятельно можете сконцентрировать свое внимание на огне, подключить, возможно, методы визуализации, работы с образами. В какой-то момент, когда вам будет холодно, некий упадок силы, энергии, вы можете вспомнить энергию огня и вызвать себе состояние, которое испытывает человек, когда он находится в спокойном, расслабленном состоянии и внутреннего тепла.